Истории инки из Лапландии. Шаманка Инка и последний рев Мохты. Часть 2. В деревне торжественно отмечали великий праздник Беевашвохта в честь солнцу. Это был особенный день, когда солнце не уходило за горизонт, а висело над землей, словно хотело убедиться, что люди помнят его дар — тепло, свет и жизнь. В ту ночь солнце не просто сияло, оно дышало. Лучи его струились по мху, по камням, по лицам людей, и все вокруг словно пело в ответ. На священной поляне, где вековые ели склонились над древними сейдами, собрались все — старики и дети, охотники и женщины. Там, под открытым небом, зажигали костры, и огонь отзывался на свет солнца. Так началась ночь Беевашвохта. Ночь, когда время перестало быть временем, и каждый мог услышать дыхание солнца, то самое, что однажды родило первый день. Старики говорили, прежде тундра спала в объятиях вечной тьмы, а единственным светом на небосводе были северное сияние и далекие звезды. Люди жили в этом мраке, не зная, где кончается ночь и начинается утро, где жизнь переходит в сон. Все было едино — свет и тень, сон и явь. Но однажды появился юноша, отважный и чистый сердцем. Его смелость озарила мир новой надеждой. Он поднялся на самую высокую гору, туда, где небо касается камня, и стал звать солнце. 7 дней и 7 ночей он пел ему песни о жизни, о людях, о холодных реках, что жаждут тепла. И солнце услышало его. Оно пробудилось из-за гор, засияло над тундрой, коснулось мха, оленей, лиц, людей. И с тех пор мир наполнился светом, а сердца людей — радостью. Солнце, восхищенное мужеством юноши, подарило ему солнечный камень. Он стал первым хранителем камня. После его ухода камень перешел к его дочери, потом к ее дочери, и так от матери к дочери сквозь века и сквозь поколения. Теперь, в ту самую ночь, когда солнце не скрывалось за горизонтом, Инка пришла на общий праздник. На груди у нее висел талисман с солнечным камнем. На священной поляне загорались костры, высокие и потрескивающие. Женщины несли еду и целебный настой. Запах трав стоял в воздухе, как песня лета. Мужчины ударяли в бубны и пели йойки, старинные, глубокие, в которых ветер отзывался эхом, а звери слушали, не шелохнувшись. Все, и старики, и малыши, брались за руки и водили хороводы. Детский смех звенел в воздухе, а птицы подпевали, пока огонь играл своим пламенем. Люди поднимали руки к небу и клали у костров дары — ягоды, муку, щепотки соли, символы изобилия, жизни и благодарности. Потому что знали, в эту ночь граница между мирами тонка, как дым над пламенем, и духи природы слышат каждое слово, каждое дыхание. Воздух был густ от смолы, мха и дыма, и все сияло золотом. Это была ночь без сна. В ту ночь пели, обнимались, вспоминали ушедших и говорили с будущим. А когда солнце поднялось к полночной высоте, и свет становился глубоким, как янтарь,
начался обряд у главного костра. Люди встали в круг, в их руках были ветви можжевельника и бубны, расписанные знаками предков. Женщины подходили одна за другой и бросали в огонь ягоды, жир оленя, шерсть и бересту, дары земле и свету. Пламя поднялось высоко, и вдруг все стихло. Даже ветер затаил дыхание. И тогда прозвучала песня солнцу. Ее запела Инка, последняя из рода хранительниц солнечного камня. К ней присоединились все, от старейшин до самых маленьких. И это уже была не просто песня, это был зов, благодарность, молитва. Бейваш, бейваш, золотое солнце, поднимись над горами, коснись мха и моря, светлой тропой пройди по небу, прогони тени, пробуди зверя. Бейваш, бейваш, дыхание жизни, ты в капле росы, ты в птице на ветке, ты в дыхании матери, ты в сне ребенка, ты в каждом шаге, в каждом слове. Ой, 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 бейваш, ой, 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 бейваш, ой, ой, ой. Приди с севера, приди с юга, неси тепло и ясный разум, а мой реку очисти тропу, даруй дыхание миру новому. Бейваш, бейваш, сияй на челе, мы дети твоего света, племя земли, танцуем в круге, поем тебе песню, пока ветер несет твое имя в небо. Люди били в бубны, и в их ритме звучали шаги древних духов. Струились века, огонь отбрасывал свет на лица, и в этих лицах было все: и надежда, и любовь, и память о тех, кого уже нет. Лес дышал вместе с ними. Он хранил эту ночь как самое драгоценное воспоминание. Но в самый разгар песнопения, когда звук достиг вершины и казалось, что сама Вселенная замерла в ожидании, по земле прошел едва уловимый холодок. Никто, кроме Инки, не заметил его сразу. Он был слишком тонким, слишком древним. Он был тенью под золотым светом. Мохта, медведь-оборотень, скрытый в глубине леса, выбрал этот миг. Он подкрался и унес ребенка. Все произошло молниеносно, тень метнулась, и мальчик исчез, будто его и не было вовсе. Раз в 300 лет. Сначала родители думали, что он заигрался и потерял тропинку, что бегает где-то с другими детьми. Но когда солнце, несмотря на свою полночную стойкость, слегка склонилось, и лес стал гуще, тревога начала просачиваться в их сердца. К утру она превратилась в ужас. Нилос не вернулся. Поиски были долгими и тщетными.
Вся деревня от старого до малого бродили по лесу, но ни следа, ни звука. Летний воздух был густым и теплым, но, несмотря на это, деревенские жители ощущали, как холодный страх проникает в их сердца. Следов не было. Лес не отзывался. Небо молчало. И тогда родители Нилоса пошли к Инке. Во время песни только Инка почувствовала неладное, едва уловимое дрожание воздуха, как если бы мир на мгновение задержал дыхание. Теперь, глядя в сторону леса, Инка уже знала. Мохта, медведь-оборотень, украл ребенка. Еще в детстве филин Юкка рассказывал ей о нем. О том, кто раз в 300 лет приходит, чтобы забрать сердце ребенка и продлить свою жизнь.